Всем привет, это третья часть туториала на дельфина. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 3 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Затягиваем. Левым концом проходим в следующие 2 бисеринки. Вот так у нас должно получиться. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Вот так вот у нас получается. Мы сужаем постепенно нашего дельфина. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисерины, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 1 голубую и 1 белую бисерину, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисерины, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисерины, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку.
На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Завершаем ряд. Левым концом проходим через 2 голубых бисеринки, одну прошлого ряда и одну этого. На любой конец набираем одну бисеринку, вторым концом проходим через нее. Если вы заметили, то я нарастила леску, поэтому мне снова не очень удобно плести. Но зато ее должно хватить до конца плетения. На правый конец набираем 3 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную.
Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем одну голубую и одну белую бисеринку. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Делаем обычный крестик. Плетем еще 5 точно таких же крестиков. Вот так у нас должно получиться. Теперь завершаем ряд. Левым концом проходим в 2 голубых бисеринки. Одну прошлого ряда и вторую этого. На любой конец набираем одну голубую бисеринку, вторым концом проходим через нее. Вот что у нас должно получиться. На правый конец набираем 3 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим через следующие 2 бисеринки. На правый конец набираем 2 бисеринки голубого цвета, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующие 2 бисеринки. На правый конец набираем 2 бисеринки голубого цвета, вторым концом проходим в последнюю набранную. Вот так у нас должно получиться. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Плетем так до конца ряда белыми бисеринками. Потом я покажу, как закрывать ряд. Заканчиваем ряд. Левым концом проходим через белую и голубую бисеринку.
На любой конец набираем одну белую бисеринку, вторым концом проходим через нее. Теперь набиваем нашего дельфина, я буду это набивать ватой. На правый конец набираем одну белую и две голубых бисеринки. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем две голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем две голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем две голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем две голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем одну голубую и одну белую бисеринку. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем две белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Плетем так до конца ряда. У нас с вами тут еще два крестика, и потом я покажу, как закрыть ряд. Завершаем ряд. Левым концом проходим через две белых бисеринки, одну прошлого ряда и одну этого. На любой конец набираем одну белую бисеринку, вторым концом проходим через нее.
Вот так у нас должно получиться. На правый конец набираем 3 белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующие 2 бисеринки. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующие 2 бисеринки. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 1 голубую и 1 белую бисеринку. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим через 2 белых бисеринки, одну прошлого ряда и одну этого. На любой конец набираем 1 белую бисеринку, вторым концом проходим через нее. На правый конец набираем 3 белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 1 белую и 1 голубую бисеринку. Вторым концом проходим через последнюю набранную.
Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим через 2 белых бисеринки, одну прошлого ряда и одну этого. На любой конец набираем одну белую бисеринку, вторым концом проходим через нее. Донабиваем нашего дельфина. На правый конец набираем 3 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующие 2 бисеринки. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную.
Левым концом проходим следующие две бисеринки. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Вот так у нас должно получиться. Завершаем ряд, проходим в 2 белых бисеринки, в одну прошлого ряда и в одну этого. На любой конец набираем одну белую бисеринку, вторым концом проходим через нее. Набиваем нашего дельфина. На правый конец набираем 2 голубых и одну белую бисеринку, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Завершаем ряд. Левым концом проходим 2 голубых бисеринки, одну прошлого ряда и одну этого. На любой конец набираем одну голубую бисеринку, вторым концом проходим через нее. Постепенно набиваем нашу игрушку. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 3 голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 2 белых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку.
На правый конец набираем одну белую и одну голубую бисеринку. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в три следующих бисеринки. Две прошлого ряда и одну этого. На любой конец набираем одну бисеринку голубого цвета, вторым концом проходим через нее. Добиваем нашу фигурку, чтобы она была плотной. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем 3 голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На правый конец набираем одну голубую и одну белую бисеринку. Проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим через две следующих бисеринки. Одна прошлого ряда и одна этого. Набираем одну голубую бисеринку, вторым концом проходим через нее. Вот так у нас должно получиться. Осталось 3 бисеринки. Выводим леску в эту бисеринку. Правым концом проходим через правую бисеринку и ту, которая нам нужна. Левым концом проходим в ту, которая нам нужна. Она у нас следующая. Вот так должно получиться. Плетем хвост. На правый конец набираем 3 голубых бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную. На правый конец набираем 4 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Держим нашего дельфина вот так, и теперь левым концом, если у нас затянуть леску, то это у нас левый конец. Мы проходим вот эту вот бисеринку. Вот у нас их 3, и мы должны пройти вот эту. Вот так вот у нас должна выходить леска.
на этот же конец, который мы проходили в бисеринку на теле, мы должны набрать две голубых бисеринки, вторым концом пройти в последнюю набранную. На правый конец набираем 3 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим через бисеринку в пятерочке. Вот она у нас. Вот так вот у нас должно получиться. На правый конец набираем 2 бисеринки голубого цвета, вторым концом проходим в последнюю набранную. Ну и вообще мы будем сплести теперь с вами только голубым цветом, белый нам больше не нужен. Левым концом проходим в левую бисеринку на нашей пятерочке, вот она у нас. На этот же конец мы набираем 2 бисеринки голубого цвета. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Вот так вот у нас получается. Переворачиваем нашего дельфина. Вот так у нас должно все быть. И теперь на эту леску, на нижнюю получается, мы набираем 4 бисеринки. Вот так. Теперь этим же концом мы проходим во вторую бисеринку, которую мы набирали. Вот у нас первая, вот вторая. Такой треугольник должен получиться. Подтягиваем все плетение. Вот так вот должно получиться. Теперь набираем одну бисеринку, вторым концом проходим через нее. Вот такой вот хвостик у нас должен с вами получиться. Правым концом проходим в следующую бисеринку, вот сюда. Только в одну бисеринку, будьте внимательны. У меня вот пролазит в две. На левый конец набираем 2 бисеринки, вторым концом проходим через них. Вот так у нас должно получиться. Теперь на правый конец набираем одну бисеринку и проходим в следующую правую бисеринку. Затягиваем. Проходим через следующую бисеринку. Набираем одну бисеринку и проходим через следующую бисеринку.
Далее, этим же концом мы проходим в бисеринку на теле. Вот если смотреть, то мы должны вывести леску через вот эту бисеринку и через вот эту. Вот так у нас должно получиться. Этим же концом проходим в следующую бисеринку, которую мы начинали на первом крестике хвоста. Вот сюда. На правый конец набираем одну голубую бисеринку и этим же концом проходим в следующую. Набираем еще одну голубую бисеринку и проходим в следующую. Далее делаем то же самое. Набираем еще одну бисеринку и проходим через следующую. Набираем еще одну бисеринку. И проходим через следующие две. Вот у нас пятерочка. И через вот эту вот бисеринку. Теперь этим же концом проходим вот в эту бисеринку. Вот так у нас должно получиться. Вторую половинку будем плести зеркально. На правый конец набираем 4 бисеринки. Вторым концом проходим через последнюю набранную. Левым концом проходим в бисеринку на теле. Если смотреть снизу, то вот у нас эта бисеринка. Всего у нас их было 3, и вот она. На левый конец набираем 2 бисеринки. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Вот так вот у нас должно получиться. Теперь на левый конец набираем 3 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в вот эту вот бисеринку. На нашей пятерочке.
Вот так вот получается. На левый конец набираем 2 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку на нашей пятерочке. На этот же конец набираем 2 голубых бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Вот так у нас должно получиться. Держим нашего дельфина вот так, и теперь на нижний конец набираем 4 бисеринки. Этим же концом проходим во вторую бисеринку, которую мы набирали. Вот она у нас вторая. Затягиваем, у нас получается вот такой вот треугольничек. Подтягиваем его. И хорошенько все затягиваем. Теперь набираем на любой конец одну бисеринку, вторым концом проходим через нее. Теперь левым концом проходим вот в эту бисеринку. И хорошенечко все затягиваем. Теперь на любой конец мы набираем 2 бисеринки. И проходим через них. Вот так у нас должно получиться. Теперь на правый конец набираем одну бисеринку и проходим в следующую правую бисеринку. Набираем еще одну бисеринку и проходим в следующую. Я немножко переверну, чтобы было удобнее. Далее набираем еще одну бисеринку и проходим через следующую. Набираем еще одну и проходим через следующую. Набираем еще одну бисеринку и проходим через следующую. Выводим леску, проходим вот в эту бисеринку. Вот у нас крестик есть, и мы проходим вот в эту. Теперь плетем вторую сторону. Набираем одну бисеринку и этим же концом проходим в следующую, в следующие две.
Набираем еще одну бисеринку и проходим в следующую. Вот такой у нас хвостик получился. Теперь нам нужно вывести леску, чтобы концы встретились. Выводим нашу леску вот в эту бисеринку. Это бисеринка, которая на теле. Завязываем концы и обрезаем. Переходим к плавнику. Находим с вами, вот у нас наше пятнышко, и вот у нас вот эти вот две бисеринки. Вот они. Нас интересует вот эта бисеринка, и мы по ней идем. И вот у нас есть центральная бисерина. Нам нужно вставить леску вот сюда. Центральная она, потому что вот у нас пятерочка, и вот центр идет. Вставляем сюда леску. На правый конец набираем 3 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Складываем концы вместе, чтобы плетение было на середине. Далее левым концом лески мы проходим в следующую бисеринку, вот она у нас тоже посередине. На правый конец набираем 2 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Далее левым концом проходим в следующую бисеринку. Теперь на левый конец мы набираем 2 бисеринки. И этим концом мы должны пройти в следующую бисеринку, но в обратном направлении. Сейчас покажу как. Вот я приподняла следующую бисеринку. И заходим в обратном направлении, слева направо. Этим же концом проходим вот в эту бисеринку. Вот она у нас. Вот так у нас должно получиться. На любой конец набираем одну бисеринку, вторым концом проходим через нее. Так вот у нас получается. На левый конец набираем 2 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На этот же конец набираем 2 бисеринки, вторым концом проходим через последнюю набранную.
На правый конец набираем 3 бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Левым концом проходим в следующую бисеринку. На любой конец набираем одну бисеринку, вторым концом проходим через нее. Теперь на правый конец набираем одну бисеринку и этим концом проходим вот в эту бисеринку. Набираем еще одну бисеринку и проходим в следующую. Делаем так еще раз. Набираем еще одну бисеринку. И проходим в последнюю бисерину. Вот так у нас должно получиться. На левый конец набираем 2 бисеринки. И проходим в следующую бисеринку. Снова набираем 2 бисеринки и проходим в следующую. Вот такой плавник у нас получается. Набираем еще одну бисеринку. И теперь мы должны пройти вот эти вот бисеринки на теле. Вот в эти 4 бисеринки. Вот здесь они у нас. Я перевернула дельфинчика, чтобы было удобнее. Вот у нас бисеринка основы и вот еще 3 бисеринки, через которые нам нужно пройти. Вот они. Переворачиваем нашего дельфинчика. И вот у нас два конца лески встретились. Завязываем узелки и обрезаем. Переходим к боковым плавникам. Отрезаем новый кусочек лески. И вот наши бисеринки с обеих сторон. Проходим леской. Один плавник сплетем вместе, второй сплетете сами, так как они одинаковые. На правый конец набираем одну бисеринку, на левый набираем 3. Проходим вторым концом в 2 последние набранные. Складываем концы вместе, чтобы плетение было на середине. На правый конец набираем одну бисеринку, на левый 3. Вторым концом проходим в 2 последние набранные.
Вот так вот у нас получается. Снова на правый конец набираем одну бисеринку. На левый конец набираем 3 и проходим в 2 последние набранные. На правый конец набираем одну бисеринку. На левый конец набираем 2 и проходим в последнюю набранную. На правый конец набираем одну бисеринку. На левый конец 2 и проходим в последнюю набранную. Вот такой плавничок у нас получается. Правым концом проходим через правую бисеринку. Левым концом через левую. Вот так у нас должно получиться. Теперь на правый конец набираем одну бисеринку. И проходим в следующую бисеринку справа. Набираем еще одну бисеринку. И проходим в следующую. Так плетем до конца. С левой стороны делаем то же самое. Вот так у нас должно получиться. Теперь левым концом мы должны пройти через вот эту вот бисеринку на теле, к которой мы крепили наш плавник. Завязываем 3 узелка и обрезаем. Второй плавник плетем точно так же и крепим его к вот этой вот бисеринке. Вот такой дельфин у нас с вами получился. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, а также на мой инстаграм и тикток. Ссылки в описании. И всем пока!